Конечно. А если собачка? А если собачка на тебя, а? А тогда взгляд совсем другим. Да? No? Ну, <laughs> no, Лаки б, наверное, испугался тоже. Мышки Не знаю. Лаки. А ты, барон? <laughs> вот так. Да что так? Может, ему просто интересно. It's right. It's right. Да. Вам расскажу историю. Выбежала мышка. У нас отут де дрова. Угу. І мамочка, і черепашка бігали з неї, не знали, що з нею робити. Просто отак і гра. Взагалі не вистачає нічого, просто бігали за неї. Да, і, все. і не те, що бігали, а, а взагалі вона, вона в одну сторону, вони в іншу сторону. Коротше, таке відчуття, вони, вони просто що з нею робити не знали. наверное потерялся на стене. А обороны нет. <реш> Не, просто... А вот птичек собака ловит. И одна, и вторая. Не могу отучить. Ну, птичек дома тоже на птицах летят. И, по-моему, даже едят. Вот по каким бешеным ценам мы сегодня купили корм. Идите кушайте, мои хорошие, идите. Вот один для кошенят, для котяток, а другой курочка. Гурмешка. Да, мои хорошие. Так, водичка налита. Все гораздо. И там водичка есть. А тут уже, наверное, испарилась. И еще есть и тут водички в разных местах. Котичкам. А сколько накупили. Но ну, по дороге ценя мамочка дурежка. Боится. Чтобы мы ее опять не ловили. Здесь бы еще котиков. Мамочка. Черепашка. и котышка. Так, таблеточку кузеньке дал. Хитрый шпротик побачил, что я беру эту самую и убежал. Вот. Осталось его. Вот гаденыш, блядь. Шпротик, ты такой плохой, да? Такую подлость мне, чтобы я теперь за тобой бегал, да? Будешь есть такой корм, по штатике дал ей, по штатик для нее с этим самым, как ее. Так надо сегодня помазать обязательно будет оливковым маслом. Так, сейчас дообработаем. Она а сутки, сутки этот раствор действует, после того, как его разводят. Что, маленький, ты не наелся там? Да? вылезал, да. На, все, что есть, на. На, мой хороший, на, на. иди кушай, наедайся, отъедайся. Это мультик наш. Все, черепашка, то не твои. Хай кушает песили. Так, прикусили, так, сейчас мы меня одна пачка есть, вроде бы. Чи не? А, не, есть все. Сейчас даю еще одну. Все. Ужин. Корм им подсыпал. Сухенького. О, сразу оски-оски мешают, да? Еще же не осень, все равно они уже собака приставучие такие.